Более 30 миллионов рублей направят на ремонты в спортивных залах сельских школ области. Дополнительные средства на эти цели выделены из федерального и областного бюджетов. Какие именно образовательные учреждения получат финансирование, расскажут наши корреспонденты. Рамы гнутся, и стекла выпадают. То есть получается очень сложно поддерживать от того, что все уже сгнило. Вы знаете, школа постройки 1971 года, и со дня постройки ремонта спортивного зала не было. Поэтому это наша такая больная, можно сказать, точка по всей школе. Несмотря на то, что условия для занятий спортом в этом зале оставляют желать лучшего, сюда ежедневно приходят сотни людей. В первой половине дня идут уроки физкультуры, во второй – тренировки спортивных секций. Также в зале занимаются и просто жители поселка, которые стремятся к активному образу жизни. Ученики Ермаковской школы нередко становятся призерами соревнований различного уровня. По словам директора образовательного учреждения, косметический ремонт в этой школе проводится ежегодно, но на более глобальные перемены средств не хватает. Наши образовательные учреждения сегодня уже имеют достаточно многолетний износ. Самое молодое здание в Вологодском районе более 25 лет, а так большая часть это уже приближается к 50 годам. В этом году Ермаковской школе повезло. Благодаря федеральному проекту этим летом в спортивном зале заменят пол, обновят стены, поменяют крышу, окна, а также реконструируют душевые комнаты и раздевалки. На все это потребуется порядка 1,5 миллиона рублей. Средства будут выделены благодаря подписанному соглашению правительства области и Министерства образования России о предоставлении субсидий в рамках госпрограммы развития образования на 2013-2020 годы. В распоряжении правительства Российской Федерации, регионам Российской Федерации выделены дополнительные ресурсы на поддержку образования, образовательных программ. По подпрограмме развития дошкольного, общего и дополнительного образования детей предусмотрено распределение средств на текущий капитальный ремонт спортивных залов в общеобразовательных школах, в том числе в школах Вологодской области. В общей сложности из федерального бюджета наш регион получит около 27 миллионов рублей. С учетом софинансирования из областного бюджета сумма составит 32,5 миллиона. Благодаря этим вложениям улучшить условия для занятия физкультурой смогут школы в 22 районах области. На одно сельское образовательное учреждение будет выделено от 1 до 1,5 миллиона рублей. Мы предлагаем взять за основной принцип те образовательные учреждения в районах, которые, во-первых, нуждаются в таких ремонтах, либо имеется возможность перепрофилирования каких-то кабинетов или площадей под спортивное помещение, под спортивные залы. Во-вторых, эти школы имеют перспективы развития. Есть устойчивая демография, есть точка экономического, социального роста, есть необходимость, чтобы спортивный зал был и существовал. И в-третьих, мы говорим, конечно, не о малокомплектных школах, мы говорим о школах, где есть достаточно большое количество детей. Не менее 70 человек в небольших населенных пунктах и не менее 150 в более крупных. Как считают в Департаменте образования области, благодаря этим средствам в 22 районах количество учащихся, которые будут заниматься в качественных спортивных залах, увеличится на 22%. Глава региона Олег Кувшинников уже утвердил план распределения средств. Также он подчеркнул, деньги должны быть освоены до начала нового учебного года, чтобы с 1 сентября школьники области занимались физкультурой в обновленных спортивных залах. Евгения Бестужева, Евгений Тюнев, телеканал «Русский Север».